земле безжалостно маленький. Жил да был человек маленький. И служба была у него маленькая, и маленький очень портфель. Зарплату ему платили маленькую, и однажды, прекрасным утром, постучалась к нему в окошко небольшая, казалось, война. Автомат ему выдали маленький, сапоги ему выдали маленькие, каску выдали маленькую и маленькую по размерам шинель. А когда он упал некрасиво, неправильно, в атакующем крике, искривив рот, то в целом мире не было мрамора, чтобы вырубить парня в полный рост. Правильно.